Страницы пожелтевших книг я вновь и вновь перелистаю, рассказы Пришвина читаю, все забывая в этот миг. 4 февраля 2023 года исполняется 150 лет со дня рождения Михаила Михайловича Пришвина. Пришвин – один из самых ярких русских писателей. В его творчестве нет произведений, в которых бы не ощущалось русского начала, мироощущения, взгляде на вещи, в манере выражать свои чувства и мысли. Русский и советский писатель, прозаик и публицист в своем творчестве исследовал важнейшие вопросы человеческого бытия, морали и нравственности, веры в Бога, место человека в природе. Михаил Михайлович начал писать лишь в 30 лет. Почему так случилось? На этот вопрос он отвечает в своем дневнике. Первую половину своей жизни, до 30 лет, я посвятил себя внешнему усвоению элементов культуры, или, как я теперь называю, чужого ума. Вторую половину, с того момента, как я взялся за перо, я вступил в борьбу с чужим умом с целью превратить его в личное достояние, при условии быть самим собой. Родился Пришвин 4 февраля 1873 года в имении Хрущева-Левшина Елецкого уезда Орловской губернии в семье разорившегося купца. Первое образование Михаил получил в деревенской школе, затем учился в Елецкой мужской гимназии, откуда был исключен за свободомыслие и конфликт с учителем географии. Лишь через 10 лет, сдав экстерном экзамены за 7 класс реального училища, Пришвин продолжил образование в Рижском политехникуме. В 1897 году был арестован за участие в революционном студенческом кружке марксистов и заключен на год в тюрьму. После выхода из тюрьмы в 1900 году уехал за границу, где учился в университете Лейпцига. Там он получил диплом агронома. Вернувшись на родину, Михаил работал агрономом, но вскоре оставил эту профессию и увлекся фольклором и этнографией, стал корреспондентом в газетах «День», «Русские ведомости», «Утро России». Большую часть жизни Пришвин провел в путешествиях и охотничьих скитаниях. Он объездил и обошел чуть ли не всю страну, наблюдая и изучая природу. Писатель не раз бывал на Крайнем Севере, на Дальнем Востоке, в степях Казахстана, в горах Крыма, в дремучих заволжских лесах и в старых дубравах на Привольной Оке. Все впечатления от путешествий, записанные им тогда, легли в основу его книг. Певец русской природы, так кратко охарактеризовал Пришвина писатель Пустовский. Действительно, все произведения Михаила Пришвина пропитаны особым отношением писателя к окружающей его природе. В каждом возрасте Михаила Пришвина читают и воспринимают по-разному. В детстве колдовская его палитра дарит нам звон весенних паводков, холодок черемуховых рассветов, золото осенних перелесков, непростые пути мудрого звериного края. В зрелости люди вновь открывают для себя Пришвина, так же, как открывают Врубеля и Левитана, Чехова и Есенина. Писатель неисчерпаем, как сама природа. Нежно-задумчивые, солнечно-акварельные его страницы вместили высокие раздумья автора о времени и о себе. В фонде Чулымской центральной библиотеки вы можете познакомиться с книгами Михаила Михайловича Пришвина. «Родники Берендея». В данный сборник входят широко известные произведения Михаила Михайловича Пришвина: лирико-философская повесть «Женьшень», «Календарь природы», «Охотничьи были», которые рисуют яркие картины живой русской природы, учат искать и открывать в природе прекрасные стороны души человеческой. Также на страницах этой книги вас ждут маленькие рассказы, объединенные в циклы «Лисичкин хлеб», «Дедушкин валенок» и «Золотой лук». Книга, которую вы видите перед собой, Пришвин-Паустовский, повести и рассказы, это сборник. Сборник произведений, изучаемых школьной программой, но не только. Данное издание содержит массу дополнительного материала, например, комментарии к текстам, летописи жизни и творчества писателей, высказывания критиков о них, воспоминания современников и многое другое. Избранная проза. Данная книга Михаила Михайловича Пришвина вышла в серии «Отчий край», где представлены избранные страницы писателей, биографические и творческие, связанных со средней полосой России. В сборнике опубликованы такие произведения, как «Кощеева цепь», «За волшебным колобком», «Черный араб», «Незабудки», «Весна света».
Перед вами 8-томное собрание сочинений Михаила Михайловича Пришвина, где собраны рассказы о природе, очерки, поэмы, повести, миниатюры, сказки-были, романы и дневниковые записи. Бесценное наследие для всех последующих поколений россиян. В заключение скажу, что Пришвин настолько любим, что в его честь названы астероид, открытый в октябре 1982 года, пик высотой 2782 метра в отрогах главного Кавказского хребта и близлежащее горное озеро, мыс на восточной оконечности острова Итуруп в Курильской гряде, улицы в Москве, Донецке, Липецке, Ельце и Орле. Писателю установлены памятники в городе Елец и в селе Пально-Михайловка.